Здесь мы живем уже 1,5 года, конкретно в этом месте, где мы сейчас стоим. Даже не 100 лет, а где-то лет 200 этому месту. Это место прям пропитано историей. Ну, все знают мануфактуру. Ну да. Но не все знают, что здесь тоже была огромная фабрика. И я в шоке, что они построили свою электростанцию на территории. Само здание электростанции, или же электровни, было выполнено в стиле модерн. Интерьер с таким пафосом был сделан, как будто это не электростанция, а какой-то театр. Uniontex был одним из крупнейших в Европе вообще производителей текстиля и тканей. Визит Папы Римского в 1987 году. И с тех пор Uniontex стали называть папской ткацкой фабрикой. Кредиты, долги. И к 2010-му компания полностью закрылась. И в 2019 году здесь пришел застройщик и решил сделать здесь фузию. Очень быстро здесь работают строители. Поделимся информацией насчет цен на аренду, на покупку квартир. Новостройки всегда классно. Тем более в Польше здесь умеют делать красиво и качественно. Ребята, всем привет! Привет. Сегодня решили записать такое очень интересное видео. Здесь мы живем уже 1,5 года, конкретно в этом месте, где мы сейчас стоим. И как-то заинтересовались. Ну, как бы мы знали какие-то частички всей общей истории, но вот перевесило желание узнать всю полностью историю, насколько мы можем ее узнать. И она оказалась такой офигенной, интересной, что мы не можем не поделиться. Мы решили, что обязательно нужно записать об этом ролик, потому что мы находимся в настолько историческом месте, где даже не 100 лет, а где-то лет 200 этому месту. Это место прям пропитано историей. И мы решили... А тут очень много чего сохранилось, и мы решили пройтись, ну, да, показать, рассказать, да, и чтобы вы тоже впитали вот эту вот историю этого места. Погнали! Вообще, история всяких ткацких производств промышленных началась на этой территории почти 200 лет назад, как мы прочитали. В 1827 году уже существовала первая фабрика. Здесь, ну, в дальнейшем, 19-20 век, здесь крупно развивалось, росло, занимало огромную территорию, совместное промышленное производство. И всей этой территорией производствами владели Карл Шейблер и Людвиг Грохман. У них прям целая тут ткацкая империя была, и вообще Лодзь как бы славится этим. Но мало кто знает, что... Ну, все знают мануфактуру. Ну да. Но не все знают, что здесь тоже была огромная фабрика. Это не только здесь, по всему городу были фабрики. И Лодзь была большим центром всего производства. Здешнее производство очень так хорошо развивалось. И, наверное, в лучшие свои времена фабрика насчитывала 12 тысяч сотрудников и занимала огромную территорию в 19 гектаров. И случилась Вторая мировая война. Немцы разграбили всю эту территорию, все эти фабрики так, чтобы сложно было восстановить и начать быстро работу этой фабрики. Война закончилась, сами работники своими силами стали восстанавливать работоспособность фабрики. И дальше фабрика стала функционировать лучше и лучше, но об этом позже. Важной частью всей фабрики была электростанция. Но она появилась здесь, конечно, не сразу. До 1877 года на этой территории находились отбеливающая и красильная фабрика. Но далее Карл Шейблер следовал цели сделать свою фабрику независимой от поставок энергии и всего такого, поэтому было решено построить электростанцию прямо на территории. Вообще я в шоке, что они построили свою электростанцию на территории, чтобы не зависеть ни от кого, чтобы электроэнергию не закупать там в каком-то другом месте. Они подумали, что лучше мы создадим свою электростанцию и будем обеспечивать электроэнергией целую огромную территорию вот этой фабрики. Уже в 20 веке, в лучшие времена, здесь была не только электростанция своя, здесь была библиотека, рестораны, своя поликлиника, свои больницы, тут были и РТГ, и стоматология, и чего тут только не было. На самом деле, мы когда читали, мы просто были в шоке, что это был просто как будто огромный город со своей электростанцией. Да, 12 тысяч сотрудников, да. 2 санатория в Польше в разных местах принадлежали этой всей фабрике. Да.
здесь территория в 20 веке была очень огромная. И эта фабрика считалась лучшей в Европе. Одной из Одной из крупнейших. крупнейших, да. Они делали здесь все. Они сделали здесь абсолютно любые ткани. 70 видов тканей они тут делали. Я еще удивилась, что они делали даже ткани на верхнюю одежду. Ну, конечно. Классно. Да. Сама электростанция была как бы заложена в 1908 году. Строилась 6 лет при участии латвийского архитектора и немецких там строительных компаний каких-то, плюс поставщики, ну, всей как бы механизмов, машин. Использовалась такая технология для строительства, когда нужно было одновременно строить здания и стены и сразу все механизмы внутри. Само здание электростанции или же электровни было выполнено в стиле модерн. И вообще самая удивительная часть, это, наверное, интерьер. Как он с таким пафосом был сделан, как будто это не электростанция, а какой-то театр. Мы смотрели в старые фотографии, просто удивлялись. И нашли еще даже такой сайт, где можно провести виртуальную такую экскурсию внутри. Обязательно оставим ссылку. Это интересно вот даже оценить размах. И еще удивительно, что они сделали красивые витражи для электростанции. Ну, электростанция — это просто часть здания, который Ну да. просто такое техническое, да? Не обязательно, чтобы оно было красивым. Но они постарались. Потом еще было несколько реконструкций, достраивали, что-то видоизменяли. Но в итоге вот электростанция просуществовала до 2003 года в своем виде, как бы полностью рабочим. В 2003 ее как бы закрыли. И какое-то время тут еще существовало где-то внутри или снаружи, я не знаю, какой-то скалодром. Фотографий найти не удалось, но новости в газетах каких-то есть. И уже в 2006 году закрылся даже скалодром. И до 2019 года это была территория никому не нужна. В принципе, электростанция как бы в том числе. И в 2019 году здесь пришел застройщик и решил сделать здесь фузию. И вот что из этого получается на данный момент. С приходом фузии здесь уже стройка идет полным ходом. Построено 3 дома и будет строиться еще. Да, 2 там дома. еще дальше Ну, большой квартал такой Я так планируется. понимаю, что не вся часть, но половина территории, где была вот эта фабрика, фузия выкупила и решила построить такие дома, жилые комплексы и комплексы, где будут развлекательные, всякие рестораны, офисы, ну и так далее. Да. Кстати, хочу отметить, что очень быстро здесь работают строители. Здесь 1,5 года был построен только 2 дома, а сейчас уже построили 3-й, и почти достраивают 4-й, мы покажем. Да, вот здесь быстро это все. Ну. И Без дороги выходных. новые, так интересно, да. Кстати, когда мы приехали, еще даже садов не было. Да, это, кстати, огороды Анны называется. мы были- Жена Кароля Да. Шлейбера этого. Представляете, как Шейблера. интересно. А получается, эти сады, мы сидели неделю на карантине, и за неделю сделали вообще сады, Мгм. внутренний вот этот наш дворик. Ну и, конечно, меня очень сильно просто вдохновляет, что вот вы представьте, что эти здания, они были в таком состоянии, вот в таком, либо в полуруинном, и потом, конечно, это все восстановили, и вот это все, каждое здание дышит историей. Просто если представить, что раньше здесь была фабрика, Территория. ну, тут 19 гектаров. Кто разбирается в гектарах, тот должен понимать, какая огромная эта территория. И просто вот тут вот кто-то работал, Сашка. Возможно. Да, возможно, это была библиотека, я не знаю, но кто-то здесь был точно. То есть это здание не ново построено, они не сейчас его построили, они просто его отреставрировали. Вот вы видите, в таком состоянии вот разбитые окна, вот так вот все было, а потом стало вот так вот. Ну, красота, да? Вот еще строят дома, как я говорила, новые. И вот здесь у нас стройка в разгаре, но уже, я думаю, осталось, может, полгода, и дом будет сдан. Ну, это уже один из последних домов запланированных, конкретно в нашем квартале. Потому что там дальше еще тоже есть другие застройщики, которые тоже хотят себе урвать кусочек. Так, вот здесь дом уже готов, всякие даже есть объявления, что продается, сдается в аренду. Вот этот уже полностью готов, здесь даже многие квартиры уже отремонтированы. Кому интересно, мы сейчас обязательно поделимся информацией насчет цен на аренду, на покупку квартир. Хотим показать несколько вариантов квартир. Начнем с арендных. Вот студия
1800 злотых плюс чинш 350. Ну и наверняка еще там за какие-то оплаты, кауция 250. Ну, то есть до 2,5 в месяц обойдется вот такая студия. Ну, спать придется на диване. Ну, есть, Ну конечно, минусы. Но для одного человека, например. Но у нас Было бы достаточно. похожий Да. вариант, только с отдельной кроватью и с маленьким диваном. Мгм. Здесь за похожие деньги вариант. Даже- Примерно та же сумма, наверное, получится. Даже кухня похожа, как у нас, только немножко другого цвета, тоже встроенный холодильник. Вообще вот практически идентично. Ну, стол Ну да. мне наш Но больше кухня, я нравится. имею в виду, фасад. Да. В целом приятнее Мгм. у нас. У нас, конечно же. Но тут отдельная как бы комнатка. Ну это, Ну, тоже наверное, с хозяин диваном. тот же. Да. Тоже с диваном. Даже обычная тут ванна. ванная. Необычно. Ого. А у нас душ. Да. Ну, плюс это Мгм. или нет, не знаю. Ну, у нас получше. Идем дальше. Идем дальше. Вот уже двухкомнатная. Что-то вот это У всех агентство похожие захватило. кухни. Это все какое-то... Одни и те же, Либо только это разного агентство цвета. под наем сделал, либо просто хозяин Да. один и тот же. Но мы знаем, что у нашего хозяина здесь несколько квартир куплено. Ну да. Возможно, да. О, вот это уже, смотрите, роскошно. Отдельная комната, это же как-то места много на фотографии, Да. кажется. Да. И тоже точно такая же ванная. Интересно. Ну, выглядит Мгм. неплохо. И сколько стоит? Стоит, ну, ближе к 3000 ну, со всеми оплатами, 40 квадратных метров. Вот тут уже немножко по-другому. Тоже выглядит. 2 комнаты, но здесь уже минимум 3000, но уже как-то обставлено по-другому, получше, наверное. Ну, Мгм. как-то более для жизни. Посолиднее, что ли, да, как-то. Может, менее дизайнерски, Ну да. но как-то приятнее выглядит. О, ванная красивая вообще. Ну, 3000 за Мгм. двухкомнатную. Ну, наверное, О, балкон, как у нас, Да. точно такой, только повыше. Только И выходит выходит не- не на не мою на любимую красивую сторону, сторону. да. еще одна двухкомнатная, но с таким специфическим ремонтом по цене, ну, тоже близко к 3000 в сумме. Ну, Ну, тут дизайн такой. Кстати, мне кресло очень нравится. Красиво. это, да. Ну, да. Ну, И так, кухня чуть-чуть побольше. Ну, хотя, может, кусками такая же. отдельно. Ну да, отдельно кусками. Но Ну, стоит она дороже. Здесь эта все, квартира, да. конечно, все новое. Чаще всего даже еще никто не жил в этих квартирах. Потому что, ну, дома как Только максимум да. 20-21 года, некоторые даже 22-го. Ну и самый дорогой вариант — трехкомнатная дизайнерская квартира, которая обойдется, наверное, в сумме около 4500. Мгм. Но места много. Там сколько квадратных метров? 72. Но она Ну, такая выглядит, дизайнерская да. уже. Но это, скорее всего, мы так предполагаем, что на последнем этаже. Ну да, типа Потому что там пентхаус. такой балкон еще. Вот. Ну, верхний. Ну, верхний. Ну, дорого, Ой, конечно. да. Ну, хотя, может, за эти деньги в Варшаве двухкомнатная какая-нибудь простая, а здесь Ну да. А здесь можно огромная. огромную хату себе. Да. Что насчет покупки взять. у нас? Нас пока это мало волнует. Мгм. Но цены покажем приличные, парочку. конечно. Вот это получается у нас еще, я так понимаю, не готовая квартира, просто фотографии внутренности и план. При этом за нее просят почти 500 тысяч. То есть цена за метр квадратный еще на этапе строительства около 10 тысяч злотых. 47 квадратных метров. Ну, это... Верхний этаж. Если последняя квартира была 72 72 метра квадратных, тут меньше намного. Да, но это не трехкомнатная, это двух. Почти 500 тысяч. Ну, Здесь та тут же почему-то история. дороже за метр. Но здесь тоже еще, да, недостроенные. Из того, что уже есть, вот, например, Ну, студия, 30 квадратных метров, 332 тысячи злотых. Но тут с 11 отделкой, и метров то есть квадратных. можно уже въезжать. Да, ну это студия за 300 тысяч. Ну и спать на диване. Классика. Ну, Ну,
Да блин, лучше платить за Кому-то- свою квартиру, если есть возможность. Да. Ну, я не знаю, насколько Чем за съемную. правдиво описано здесь этот кредитный калькулятор ипотеки, но 2200 в месяц, ну, плюс еще надо платить чинш, я так Мгм. понимаю, коммунальные, то есть там Это- ближе к 3, плюс 66 тысяч первый взнос, если 20%, На 30 лет. 30 лет. До гроба. Не, ну, в принципе, это Мгм. то же самое, что снимать студию. Ну, Так то есть мы лучше взять практически столько ипотеку, платим. наверное. Да. Ну, вот то, что мы варианты смотрели, похожи, они там 2-2,5, ближе к 3. Ну, та же сумма. Мгм. И то есть ремонт. То есть раз ты экономишь на ремонте. Да, ну тут Мгм. студия посерьезнее. Почти 500 Мгм. тысяч, 16 метров. 16 тысяч злотых за квадратный метр, но здесь, я не знаю, за счет ремонта, ну, не знаю, он такой же. Обычно. Как бы. Странно. Только и все то же самое выглядит. Почему так дорого? Ну, Вот, например, двухкомнатная за те же примерно деньги. Но платить дороже выходит в месяц. Ну, кто-то как же и снимает, здесь. да, Ну, кто-то же снимает квартиру и за такие деньги. Ну, как по мне, это намного приличнее. И она, во-первых, двухкомнатная, и выглядит Мгм. даже посолиднее, чем вот эта студия, и стоит меньше. И вот еще напоследок одна двухкомнатная, 43 квадратных метра за 517 тысяч от другого агентства. И сразу другой ремонт, Мгм. но очень черный какой-то. А может быть такое, что каждое агентство все-таки как-то свой ремонт делает? Офигеть! Но стильно. Наша практически... Это же как у нас стиральная машина, только черный цвет первый раз вижу. Но она чуть отличается. Зато у всех плитка в ванной одна и та же. Вот у нас такая, и еще мы видели в других квартирах. Не, ну новостройки всегда Да. классно. Классненько. Это наш двор, это наш двор. Ну, вы уже в курсе. Ну да. А, вот получается план. Да. Ну, вот такие варианты квартир. Ну, я думаю, все-таки в Лодзи явно дешевле жилье, чем в Варшаве, Гданьске, там, Кракове, Познане, Вроцлаве. Но, конечно, есть минусы, как сам город Лодзь, не для всех подходит, возможно. Но лет через 10 все еще пожалеют, что не купили. Мы уже как-то развивали с тобой эту тему в одном из Да. видео, и мы говорили, что Лодзь очень быстро как-то развивается. Даже мы вот здесь всего лишь 1,5 года уже столько видим построек, видно, что деньги вкладывают в центр города, постоянно как-то меняется, ремонты везде. Ну, я думаю, что лет 10 можно дать этому городу, и будет не хуже. Ну, потом будет намного дороже. Познане. Ну, короче, деньги, если вкладывать, то надо сейчас. Ну да. Уже чуть-чуть поздно, но еще можно. А вот с этой стороны видно здания, которых еще не коснулась реконструкция и ревитализация. Но здесь тоже в планах, я видел, есть большой такой жилой комплекс современный. Возможно, в ближайшие годы тоже начнется такое бурное строительство, поскольку территория все-таки хорошая. Продолжаем нашу прогулку. Вот тут еще огромная стена, просто заброшенная. Это легендарная стена в этом районе. И вернемся к тому, как шли дела после войны. Уже в 1945 году как бы работа фабрики была восстановлена, и за год численность сотрудников с 2500 выросла до 6. Далее, в следующие несколько десятков лет, фабрика росла, развивалась, было несколько реорганизаций. И одно время фабрика работала так хорошо и как бы образцово, что ей даже присвоили имя Иосифа Сталина. И в 60-х, 70-х дела шли, в принципе, хорошо, но были какие-то проблемы, сотрудники бастовали из-за низких зарплат в том числе. Но пресса это все замалчивала, и власти ставили в пример эту фабрику. Она в то время вроде как называлась имени защитников мира. Потом еще было у нее название такое уже долгое и известное Union Tex. И помимо того, что Union Tex был одним из крупнейших в Европе вообще производителей текстиля и тканей, и очень крупным экспортером, в том числе и в Советском Союзе, там давали какую-то награду в 80-х годах, как крупнейшему экспортеру в СССР. Еще одной из самых важных страниц в истории Union Tex является визит Папы Римского в 1987 году. Ну, это как бы событие было просто общепольского масштаба и очень историческое. Одно время на здании даже висел баннер с фотографией с этого визита, и мы оттуда и узнали именно об этой истории. И с тех пор Union Tex стали называть папской ткацкой фабрикой.
Дальше дела шли плохо, кредиты, долги. И в 2000 году уже работало всего 1200 человек. И к 2010-му компания полностью закрылась, обанкротилась. И последнее, что о ней можно было сказать, стала запись «Очень жаль». Ну вот и все, подошла к концу наша история. Точнее, не наша, а нашего района. Нам, в принципе, здесь нравится и нравилось жить, а сейчас, зная историю, наверное, еще интереснее будет находиться здесь. Но вообще интересно наблюдать, как этот район строится, как он реставрируется. Очень быстро, классно. Да. Тут постоянно открываются какие-то новые тропинки, ходим, изучаем, смотрим. Да, надеемся, что вам было так же интересно узнавать историю, как и нам. Плюс, если интересно, я думаю, многим это тоже интересно насчет То, что я думаю. нового жилья, цен. Мы хотим побывать еще в других каких-то районах, рассказать подробнее, в том числе и о ценах, о новостройках, потому что, это самая интересная часть в Лодзи. Новостройки всегда классно, тем более в Польше здесь умеют делать красиво и качественно, и относительно недорого, относительно западных стран, конечно. Ну и все, оставайтесь с нами. Спасибо, что посмотрели это видео до конца, и пока-пока. До новых встреч!